Всех приветствую на своем канале. Сегодня свой обзор я хочу посвятить моделям автомобилей французской компании Norif серии Mini Jet, которые с недавнего времени появились у меня в коллекции. Масштаб этих моделей точно не скажу, так как информация разнится от 1 к 64 до 1 к 66. На сегодняшний день у меня их сравнительно немного, всего 7 штук, 2 из которых одинаковые. Судя по информации, которую удалось найти на форумах, эти модели производились компанией Norif с середины 70-х годов и вплоть до середины 80-х годов. Раньше мне модели от Norif не попадались на глаза в продаже, и я ими не интересовался, но я сталкивался с ними при подготовке к своим обзорам по ремейкам СССР. Но когда мне попадаются раритетные игрушки или модели в хорошем состоянии и по доступной цене, то я их приобретаю из любопытства. Так и произошло с этими модельками. Я их увидел в объявлении, и они мне очень приглянулись. Но самое главное, что меня в них привлекло, это наличие оригинальных коробок, французское происхождение и отличное состояние, несмотря на их почтенный возраст. А судя по их виду, им уже около 40 лет, а может и больше. Французская фирма Norif, основанная в 1945 году братьями Верон, начинает свою историю в сфере производства моделей с 1953 года, когда была выпущена первая модель Simca Aronde. Серия Mini Jet в масштабе 1 к 64 или 1 к 66 была упрощенной и уменьшенной копией популярной в начале 70-х годов серии Jet в масштабе 1 к 43. Также есть информация, что компания Norif в серии Mini Jet, кроме своих собственных разработок, использовались формы от обанкротившейся на тот момент немецкой компании по производству моделей Schuco. Причем и каталожная нумерация моделей сохранилась такая же, как и у Schuco. Более ранние модели Norif производились с такими же колесами, как у Schuco, но позже были заменены на оригинальные пластиковые собственные разработки. В моей небольшой коллекции на сегодняшний день представлены 6 моделей от компании Norif: Matra Simca Bagheera, Citroën GS, Citroën Dayane, Renault 4L, Citroën CX и Renault 12. Все эти модели сделаны из металла, и у каждой есть какие-то открывающиеся детали. Пластиковыми частями являются стекла, колеса и на некоторых моделях элементы салона. Днище у моделей плоское, и детализация ходовой или выхлопной системы отсутствует. Крепление днища на заклепках, и потому можно назвать их неразборными. На днище указано название серии Mini Jet, логотип производителя Norif, название модели, технические характеристики по скорости и мощности, а также каталожный номер. К сожалению, более подробной информации по периодам производства или каким-то различиям между ранними и поздними моделями мне найти на данный момент не удалось. Чисто визуально по фотографиям можно увидеть, что в разные периоды на модели устанавливались стекла разных цветов, разные колесные диски, на днище могли видоизменяться ребра жесткости и могла отличаться упаковка. Модель Matra Simca Bagheera серии Mini Jet выпускалась компанией Norif с 1975 года. Прообразом этой модели было реальное трехместное спортивное купе от производителей автомобилей Matra Automobiles. Этот автомобиль производился с 1973 по 1980 год, и всего за этот период с конвейера вышло почти 48 тысяч моделей. Matra Simca Bagheera от Norif сделана из металла, и открывающимися частями у нее являются только двери. Салон модели отлит единой деталью с днищем. Более ранние модели комплектуются колесами с хромированными колпаками, как у модели Schuco. Каталожный номер этой модели 301 878. Модель Citroën GS серии Mini Jet выпускалась компанией Norif с 1975 года. Прообразом этой модели был реальный автомобиль с кузовом Fastback от завода Citroën. Этот автомобиль производился там с 1970 по 1986 год, и всего было создано почти 1,9 миллиона экземпляров. В 1971 году эта марка стала европейским автомобилем года. Citroën GS от Norif сделан из металла, и открывающимися частями являются только передние двери. Салон модели отлит единой деталью с днищем. Более ранние модели комплектуются колесами с хромированными колпаками, как у модели Schuco. На лобовом стекле есть имитация дворников и зеркало заднего вида. Каталожный номер этой модели 301 882.
Модель Citroën Dayan серии Mini-Jet выпускалась компанией Norif с 1975 года. Прообразом этой модели был реальный микролитражный автомобиль от завода Citroën. Этот автомобиль производился там с 1967 по 1923 год, и за этот период было создано более 1,4 миллионов этих машин. Citroën Dayan от Norif сделан из металла, и открывающимися частями являются только передние двери. Салон модели отлит единой деталью с днищем. На крыше есть вырез, имитирующий съемную крышу реального автомобиля. Более ранние модели комплектуются колесами с хромированными колпаками, как у модели Шуко. Каталожный номер этой модели 301 885. Модель Renault 12 серии Mini-Jet выпускалась компанией Norif с 1975 года. Прообразом этой модели был реальный автомобиль в кузове седан от завода Renault. Этот Renault производился там с 1969 по 1980 год, и всего было произведено около 2,5 миллионов этих автомобилей. Renault 12 от Norif сделан из металла, открываются у него только передние двери. Салон модели сделан из пластика. Это единственная из имеющихся у меня моделей Norif, у которой днище уже имеет другой вид и есть какая-то имитация ходовой и выхлопной систем. Более ранние модели комплектуются колесами с хромированными колпаками, как у модели Шуко. Также у этого Renault 12 нанесен номер впереди и сзади на номерном знаке. На лобовом стекле есть имитация дворников и зеркало заднего вида. Каталожный номер этой модели 301 886. Модель Citroën CX серии Mini-Jet выпускалась компанией Norif с 1975 года. Прообразом этой модели был реальный полноразмерный автомобиль бизнес-класса от завода Citroën. Этот автомобиль производился там с 1974 по 1991 год, и всего было создано более 1 миллиона этих машин. В 1975 году Citroën CX стал европейским автомобилем года. Citroën CX от Norif сделан из металла, и открывающимися частями являются только передние двери. Салон модели отлит единой деталью с днищем. Более ранние модели комплектуются колесами с хромированными колпаками, как у модели Шуко. Каталожный номер этой модели 301 891. Модель Renault 4L серии Mini-Jet выпускалась компанией Norif с 1976 года. Прообразом этой модели был реальный городской автомобиль особо малого класса от завода Renault. Этот Renault производился там с 1961 по 1994 год и является самым массовым французским автомобилем с более чем 8 миллионами произведенных экземпляров. Кроме того, это первый переднеприводной легковой автомобиль от Renault. Renault 4L от Norif сделан из металла, и открывается у него только задняя дверь багажного отсека. Салон модели отлит единой деталью с днищем, но замечено небольшое отличие между моими двумя моделями. На одной из них на передней части днища от бампера к передней оси идут два ребра жесткости, а на второй они укорочены. Каталожный номер этой модели 301 894. Отдельно отмечу, что из всех 6 моделей она мне понравилась больше всего. Возможно, из-за того, что очень отдаленно она мне напоминает редкий советский ремейк Fiat 500 Jardiniere. Коробок на эти модели серии Mini-Jet могло быть несколько вариантов. Они могли отличаться как по дизайну, так и по надписям. В более поздний период модели упаковывались в блистеры. Коробки шли универсальные для всех моделей, и для идентификации на них наклеивались бирки с названием модели и каталожным номером. Мои личные ощущения по этим моделям неоднозначные. С одной стороны, они очень примитивны с точки зрения отсутствия детализации салона и днища, а пластиковые однотипные колеса сильно упрощают внешние модели. Кроме того, колеса также являются слабым местом этих Mini-Jet, и часто оси колес вылетают из мест своего крепления на днище. А учитывая тот факт, что модель не разборная, то и вставить их обратно довольно проблематично. С другой стороны, я до этого не держал в руках моделей, у которых салон отлит вместе с днищем одной деталью. Это выглядит очень интересно. Покраска моделей Norif очень разнообразна, и как минимум это может быть предметом коллекционирования, так как палитра очень широкая и приятная глазу. Также радует то, что несмотря на их небольшой размер, у них есть открывающиеся части, которые добротно сделаны и открываются без заеданий, и отломать их сложнее, чем кажется на первый взгляд.
Также хочется отметить, что хотя модели эти и французские, но вызывают некоторую ностальгию и приятные воспоминания. Прежде всего это из-за того, что похожие машины очень часто появлялись во многих нами любимых старых французских фильмах 70-80-х годов вместе с Луи де Фюнесом, Ришаром, Бельмондо и Делоном. Всем спасибо за просмотр этого видеообзора. Надеюсь, видео получилось интересным и познавательным. Если у вас есть более расширенная информация про серию Mini Jet, то поделитесь с нами, будет очень интересно. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Всем мирного неба над головой и до новых встреч на моем канале.